Всем привет! Зараз заехали на заправку, заправимся и поедем. Мне треба в аптеку купить цинк, у меня закончился цинк. Потом зайду в мясной магазин, куплю филе и хочу сделать колобцы. Потом мне надо сойти в Аврору, подивлюсь расческу. У меня была дуже крутая расческа, но Альбинка, моя доночка, забрала у меня ее. Я покупала в прихмахерской. Девушка прихмахерша привезла с Варшавы. Дуже классно такие И прям я вообще. Да, да. И Альбинке дуже сподобалась, и она у меня забрала, и хочу купить новую расческу. И потом зайду в Ацан, треба порошок, и покажу дуже классную уходовую косметику для обличия, яку я Э, использовала э, ну мабуть уроки в два ось погодка у нас вообще такая холодно ветер дождь я одела худи лосины ну такая не очень погодка испортилась ось, и как-то так <music> ось тоже богатый расчесок ой, стакана подобие этой, но ворсинки были натуральные. Не бачу я то, что мне треба. Но дуже богато. Кстати, вот эта расческа тоже классная. У меня до этого была такая расческа. Пока я не купила. Вот с натуральными ворсинками. 74 гривны. А, ось у меня детки. Расческу. вот такую расческу для пробора, чтобы рубить пробор. А зараз дивлюсь на пилин скраб для тела по акцийной цене 92 гривны. Возьму, мабуть, спробую. Не нашла я то, что мне было потребно в Авроре и сейчас мы идем в Вацен. Дуже классное кафе, проходим мимо. це кафе Оливия. Дуже смачна кухня и адекватные цены. Дуже гарно выглядает. Ой, вот такая косметика у меня. Сейчас она есть. Ну крем. 299 гривен. Но не тоже. Такая консистенция, как вазелин. И зараз я хочу найти то, что я то, что мне посоветовал косметолог. Эвелин тоже богата. Кстати, Эвелин классная косметика. Цепольская. снова крем 300 гривен что тут сыворотка Ой, 300 гривен. ось я нашла Т-патроник у меня был крем пусть такой кое что пензара 460 гривен но классный Ой, такая сыворотка тоже была. Зараз она в акции. 321 грин. Это мне посоветовал мой косметолог. Дуже классная косметика. И у меня была вот линия именно. Сыворотка под глаза. Корейская косметика. Она же классная. У нас есть пробнички. Кто хочет попробовать, есть вот такие пробнички. У нас я называю пробнички по себе. 9,90. У нас тут уже много масочек. Ось я знайшла розчски. Зараз я вже бачу а... ну, восьму маму цю розсозку. Десь багато таких. Не такая, как у меня была, но не сподобалась расческа. И зараз она в акции. Всю расчесочку я возьму. Ось тоже классная расческа. 103,90. Приехали мы до дома, сделала я голубцы. Ось такие. Зараз я покушаю. Дуже смачные вышли, пробовала уже. И покажу, что же я купила в Ацене и в Авроре. А видео, как я роблю голубцы, маленькое видео я выставлю в шосте. А зараз я вам покажу, що же я купила в васені і в Аврорі. В Аврорі я взяла ось таку розшоску. ціну вже не пам'ятаю, для пробора, Щоб робити пробор. У мене була розсоска, но донечки кудись її сховали. І треба було теж для пробора розшоску. А що я можу сказати по поводу? расчесок в Авроре, то дуже классно. Дуже богато по актуальной цене то вообще можете, девчатка, смело идти в Аврору и покупать расчески и цены такие адекватные. Я заходила в Еву, но я не сняла. И в не была, и в Авроре. И что я могу сказать, что в Авроре дуже много и цены классные, недорогие. Взяла себе в Ацине такую расческу. Ну, то есть, я думаю, неплохо спробую. Если не, не понравится мне, я закажу тогда уже у прихмахерши своей. И показывала я вам, что я, какой добролюбовой косметикой я пользовалась раньше. Мне косметолог посоветовал, написала Вайбер, что она на своей шкире, тоже пробовала. И вот такая одна из них масочка Пептроник. У меня полностью был э, уход, там был э, сыворотка, крем, очищающее молочко а сыворотка под очи дуже богатая и дуже, кстати, классная. она считается не дуже дорога, бюджетная, но свойства у этой косметики доглядовой да, дуже классная. Это корейская косметика и взяла себе вот такую масочку. Взяла масочку тэш корейскую с мацулами равлика. Что я подсела на цей масочке с мацулами равлика. И взяла пробнички. Ось такой крем. Он у меня еще есть крем. Ну, взяла пробнички. Ось у меня э, заспокеливый крем, а це, походу, увлажняющий. Зараз я На, да, шкіру. Взяла ось такі пробнички. Цей, це маска. Маска допомагає при пігментації. Зараз я її спробую нанесу масочку. І ось така масочка, це зволожуюча маска для обличчя теж корейське. Спробую. А, дуже классно, когда есть пробнички. Взяла пробничек, спробовала, сподобалась, купила уже побольше объем. Ось. А, взяла себе, ось такой пилинг. Глубокое очищение. Вин был в акции, цену я не пометаю. И спробую еще, ось такой пилинг сегодня. А завтра уже буду работать с коблечи. І взяла ось таку умивалку. Колись я використовувала її, потім перейшла на Крістіну, а зараз думаю, візьму і буду чередувати з Крістиной. Зараз я її спробую. Колись вона мені подобалася ця умивалка. Ось, ось такі мої були покупочки, в, след... в наступному видео будет видео завтра, часть вторая. Я вам покажу, як я ходила в секонд-хенд. Знайшла дуже такой секонд-хенд, дуже багато речей. Приміряла речі і покажу, що ж я купила і трошечки примірку. Всім дякую, що подивилися. До скорых зустрічей.